Всем привет, народ. Ну что же, прислали мне тут вызов. Как вам, а? Как думаете, получится оживить? Ой, не высыпайся. Я думаю, в принципе, сейчас немножечко почистим и должно работать, да? Ладно, шучу. Это Volkswagen Phaeton. И нам нужно пересадить процессор отсюда, если он выжил. А он, скорее всего, выжил. Не вижу тут никаких проблем. Короче, надо пересадить проц отсюда вот сюда. Это уже восстановленная платка. И нет, она не была в таком состоянии. Она была в чуть-чуть более лучшем состоянии. Короче, будем пересаживать. Вот это плата. Серьезно все.